Бес выходит на передний план. Пусть расскажет, как долго он в биополе, в связи с чем зашел в систему биоробот душа. Он находится, он показывает около 5 лет. Почему-то около него всякие животные. А ну-ка, давай подключаемся к нему. Я вас приветствую. Я вас приветствую. Скажите, пожалуйста, ваша причина появления в биополе с чем связана? Она открытая, свободная была, когда я заходил. В ее кругу так много всяких сущностей бывали. Так, скажите, почему животные вокруг у вас собаки? Что там у нас? Это мой друг. И я приходил, он еще живой был. Я с ним отселяюсь и Вот эта маниакальная любовь к собакам, это кем внушается? Это ее энергия, либо вами навязанная? не моя. Это ее программа. Она, когда чересчур открывается и начинает плакать внутри себя, сразу вибрации понизились. Она расстраивается, что у ней такой страх. И я пришел. Я понял. Дадите шанс человеку исправиться, не понижать вибрации. Повысить свои вибрации и не допускать входа в систему ее биоробот душа сущности разных измерений и уровней. Он прям стоит, не знает, в какую сторону ему лучше идти. Он отключается. Хорошо. Странно, ты знаешь, вот они как бы, он мне показывает, что 2 или 3 их было, собак показывает. И как будто вот одна собака была с чернотой внутри. Я понял, Он бывает. как бы через нее подключился к ней, она была в расстроенных чувствах. Вот чрезмерное переживание, оно тоже как бы идет не от включений, включается она в чужие события, в чужие программы, и этим позволяет входить этим сущностям к себе. А спроси у беса, а что, в собаках тоже представители нижнего мира могут быть? Да, он может вселяются, когда они агрессивные становятся, когда у них бешенство бывает, когда чрезмерно лают. Да, вселяются они. В собаках тоже. И собака сама не своя, меняется Да, и да. агрессирует в том числе на хозяина, загрызают до смерти детей. Это вселение сущности в них, нижнего мира. Во как весело. Они используют любую живую энергию, которая как бы, хотя говорят на собак, что они не испытывают там таких, но у них есть некоторые чувственные энергии, то есть вибрации у них присутствуют, вот эти их привязки, то есть у них присутствует душа, но она немножко другого уровня, там памяти нету, там нету, как у людей, вот этих чувственной вот этой высокой основы, и они же приходят, когда они как бы обучаются здесь, эти души, и они подключаются к таким, которые выдают живую энергию, где можно подпитаться. От собак тоже можно питаться. Во всем есть живое, говорят. А они в основном подключаются к движущимся субстанциям, которые выдают такие энергии живые. Да, вот какая новость-то. Понятно. Понятно. Есть у него напутственные слова? Ирина, подключись к Вы нему. смеешься, что ли? Да я у него про собак поспрашиваю. Позвольте спросить, скажите, расширьте наш кругозор. Как вы можете подключаться к биополю собаки? В систему биоробот душа собаки как заходите? Как собака проявляет себя, что вы можете позволить себе зайти, и собака позволяет зайти? Когда они бродят с
становятся голодными через пищу в основном. У них желания, инстинкты, которые на автомате работают. Если этот инстинкт не удовлетворен, они начинают вибрировать, говоря человеческим языком, злые энергии, страдания. И в этот момент, как правило, заходят те субстанции. Но я был не в ней, и я был рядом. А тот мелкий сидел в нем. Я понял. Скажите, иногда собаки проявляют необоснованную агрессию на детей, грызут детей, взрослых людей. С чем это связано? Это с нами связано. Понятно. Оголодавшая собака фактически открывает вам двери, проявляя свою злость, недовольство вокруг нее складывающейся обстановкой. Все так. Так, бешенство так называемое провоцируется вашими представителями в собаках? Да, мозг у них отключает. Их собачий мозг отключил. Скажите, с кошками такое происходит? Разъяренные кошки, сиамские в Все частности. те животные, которые находятся рядом с людьми, может происходить, но не с птицами, а с другими может. А с птицами не может. Нет. Так, а почему в птиц не могут подселяться нижние миры? Они в свободном полете. Я понял вас. Ну все, благодарим вас. Нам интересны те животные, которые находятся рядом с человеческой субстанцией, так как в случае провала в человеке энергии и вибраций нам легче переключиться, а птицы, как правило, они отдельные, они энергетически не присутствуют рядом с человеческой субстанцией. Наш путь более легкий, когда заключение происходит через такую субстанцию в любую секунду. При ошибке мы можем войти. Да, скажите, бои быков, быка с человеком в Испании, родео, связано ли и может быть подключение субстанций нижнего мира в животные, корову, бык, когда быки нападают на людей, которых агрессируют, выводят на агрессию люди? Такое тоже возможно? Да, возможно, но это происходит не сразу. В процессе, когда начинаются такие игры, возникает инстинкт боли. Боль позволяет уменьшать энергии, провоцируя на агрессию. И в этот момент происходит подключение. Опять же, это связано с рядом стоящими людьми во время таких игр, не должных. У людей масса присутствия, массовый заход наших сущностей происходит во время этих массовых игр. Я вас понял, да, все понятно. Благодарим за сведения. Ильина, отключайся от него.